Мы начинаем наше мероприятие, это первую международную конференцию Smart Grid Metering, которая была задумана 5 месяцев назад для того, чтобы попытаться в рамках этой очень интересной, перспективной, важной для всей отрасли тематики консультировать различные группы людей, которые занимаются развитием технологий, развитием экономики, развитием целой всей системы. И первый докладчик, хочу представить слово господину Микелю Толинадо. У вас должны быть устройства для перевода, кого нет, пожалуйста, обращайтесь сзади, чтобы доклад будет на английском языке, но будет у нас абсолютно все мероприятия соображать синхронный перевод на русский язык. Пока господин Толинадо выходит, он может успеть взять устройство для перевода. Сзади вас, пожалуйста, не забудьте. Good morning, ladies and gentlemen, and thank you, Eugene, for your kind words of introduction. Thank you to the organization for inviting me. My company, as you can see very little on the top right, has been analyzing and trying to explain in simple terms regulation for telecom for the past 25 years in the basically in the European scenario and now also in Latin America and the Middle East. And we are trying for the past year, we are trying to do the same thing in the energy world because we see strong links between energy and telecom. The way we do our job is we publish a benchmark of different European countries, and in this case we're going to talk about smart grids and smart meters. We also publish flash reports on EU developments of smart grids and meters, and we inform our clients of the different public consultations that the regulators for energy and telecom are also putting in place for these topics. And finally, we advise and inform our clients about events that take place on these topics, whether they are open or workshops organized by the European Commission. For example, yesterday and today, as we are meeting here in Moscow, the other end of Europe, in London, the Commission is announcing the different models for smart grid deployment in Western Europe. Now, in Western Europe, the sector of smart grids which is being deployed first is the metering part, the part that is closest to consumers. And you can see in this first slide that the big EU countries are taking different approaches to the deployment of meters. You can see, for example, in the Green Line Italy, which deployed meters very soon, started in 2009 and now has basically 95% coverage, and will implement a second generation of software to make the meters more intelligent. At the other end, you would have the red line at the very bottom, which is Germany, that has liberalized its market, but meters are not being deployed yet, or at least to a very low extent. The slide does not show what the markets look like. The graph shows what regulation says. So, in other words, the plans that the different governments have put in place to deploy meters. The EU has set an 80% penetration target for 2020. This will be the case, I believe, in most EU countries, unless a cost-benefit analysis to be done by each country demonstrates that it is not efficient to roll out meters to 80% of the domestic population.
It's not binding, but the European Commission has come out in March of this year with a recommendation explaining what to do European Union understanding should be the main requirements or the main functional requirements of meters, and it has come out with 10 minimum functional requirements, and we analyze and compare between countries what the national regulation has put forward. You can see in the slide that we're talking about the frequency with which data is being sent from the meters to the central system and also back to the customer. We're talking also about the possibility of reducing the load by remote or even disconnecting a client that would not pay remotely. We're talking about the possibility of having different tariff bands that the meter will read and therefore being able to implement time of use prices. And we're talking also of meters that will be able to measure not only the consumption of electricity by the consumer, but also the production of electricity in a distributed manner, locally by in the residential segment, by customers, through solar panels, basically. With regards to how, or rather who, manages the data coming from the meters, there are also different approaches in Western Europe. So you will have some countries like France or Spain that have rested that responsibility within the distribution system operator. You can see that in the middle of the system lies the DSO, and it will be the DSO to which the meters belong that will further distribute the data to the other players, the customer, the DSO, and to the You have other countries like Italy and the UK that have decided to put that responsibility into a central entity that works in an independent way. And this was basically or originally the UK model, but recently Italy has also decided to do that. And finally, you have countries like Germany where the responsibility is liberalized. In other words, you can establish a company and obtain a license and develop the metering activity. And therefore, it would be these metering operators that take the data from the meter and distribute it to other players. In the previous slide, I was explaining who does what, but we can also compare how this is done in terms of communication. And here also we can see three different models in terms of communication architecture. There is a first model which has been adopted by France, Italy, and Spain that sends the data from the meter to a concentrator installed in the substations by PLC, by power line communication, and that data is further sent from the concentrator to the central data management system through mobile technology. The Germans, they have put a lot of interest into the so-called gateway, which is provided with strong features, including security, will send the data also to the concentrator, but in Germany the figure of the concentrator is optional, does not always take place, and then also the technology from the concentrator to the central management system varies. And finally, you will have the UK model, which has no concentrator. Recently, the Department of Energy and Climate Change in the UK has also designed a gateway close to the meter to
perform all the management functions, and the data will be sent to the central management system through mobile but also radio technology. Now, I've spoken about smart meters so far. In Europe, the discussion about further sections of the grid is taking place at the moment, as I said before. So this is happening a bit more slowly, though there are big discussions. There are no binding targets for smart grid deployments yet. All we have is a new energy efficiency directive that basically says that national regulators should foster the deployment of smart grid through tariffs, but nothing else. And interestingly enough, the discussion in Brussels is also taking place with regards to who manages the data coming from the smart grid. In other words, the Commission identified what it called the three layers of smart grids: the technological layer, the business layer, and the information layer. But the discussion is being focused mainly on the third one, the information layer. How is data communicated? Who manages data coming from the smart grid? Now, when I prepared the presentation, models or the options that the Commission studying were not public, and therefore I didn't want to include them in the presentation, although we can discuss about it, of course. But as I said, at the very same moment that we are meeting here in Moscow, people what those four models are. What I will show you today is what the UK industry said that the three models for smart grid deployment could be. Now, the first one is what they call business as usual, and this is also incorporated in the Commission, the European Commission's discussion. Data is managed bilaterally between players. In other words, different stakeholders sign contracts on a vis-a-vis basis, and they share the data that way. Okay, this is the first model also in the Commission's discussion, and is not regarded as a fostering model for smart grid deployment in Western Europe. Besides that, what we have is one of the stakeholders, of the existing stakeholders, managing the data and sharing it with the rest. In the UK case, it's the supplier, because in the UK, liberalization is very strong at supplier level, and therefore the UK industry has decided that it would be quite natural that the electricity suppliers are vested with the responsibility of managing the data coming from the grid and sharing with the rest. And a third model that the industry in the UK has identified would be the so-called demand response market operator. This would mean the creation of new players that have the responsibility of sharing that information coming from the grid in order to implement demand response. As you know, demand response is the possibility of adjusting load in order to meet demand and balance electricity in real time in a more efficient way, which is possible thanks to the smart grid. As you see, the UK has identified three models. This is not a regulatory decision. This is a proposal by the industry. The fourth model that the Commission proposes, or rather describes, the Commission is not taking a binding approach to it, would be the creation of a central hub, in a way, if you wish, similarly to what is already happening for smart meters. Напоминающего то, что уже происходит в области измерительных приборов.
своих публикациях, в своем анализе, мы сосредоточимся не только на инфраструктуре. Мы также изучаем состояние рынков. В секторе существует убежденность, что инфраструктура сама по себе – это еще не все. На рынках должна существовать возможность для того, чтобы эта инфраструктура эффективно работала. В Европе, в частности, в Западной Европе, это делается следующим образом. И для вас это может быть тоже актуальным, поскольку существует целый ряд возможных подходов, доступных России и другим странам. Это вот цепочка поставок. Генерирование, передача, распределение с использованием высоковольтных линий и поставка непосредственно потребителя. Если говорить о Европейском Союзе, там эта цепочка была немножечко урезана. Там отсутствует вертикальная интеграция, и так интеграция существует лишь в ограниченном объеме, между вот этими четырьмя кластерами. Как следует из этого слайда, деятельность, связанная с электропередачей и распределением электроэнергии, регулируется соответствующими органами, регулирующими правительствами, в то время как конечные точки производства электроэнергии и непосредственная поставка электроэнергии потребителям либерализованы. Это не означает, что вертикальной интеграции нет между уровнем распределения, поставки и генерирования. Но с юридической точки зрения все эти компании независимы. Если говорить о передаче, здесь существуют определенные жесткие требования. Эти компании не могут принадлежать группам, которые занимаются генерированием электроэнергии. У меня осталось всего два слайда. Это вот один из многих стоящих способов показать, объяснить, что представляют собой западноевропейские рынки. Я прошу меня извинить за отсутствие информации по Италии. Информация там присутствует, просто почему-то в последней версии моей презентации поменялись цвета и ничего не видно. Тем не менее, я хотел бы показать вам с помощью этого слайда, что возобновляемые источники электроэнергии в Европе сегодня присутствуют. Сегодня в основном электроэнергия генерируется с помощью ветряков, солнечных панелей. Вот в Германии, в Италии, например, это так. И потребуется, соответственно, установка интеллектуальных измерительных примеров на уровне генерирования. Вот, собственно, то, что я хотел вам рассказать. Большое спасибо, Мигель. Коллеги, напоминаю, что вы можете задавать вопросы и российским докладчикам, и зарубежным. Не стесняйтесь, это будет только интересно. Пока вы готовите ваши вопросы, хочу сказать очень важную вещь. Наше мероприятие готовилось достаточно долго, и, естественно, оно вряд ли бы состоялось, если бы нас не поддерживали различные группы людей, экспертов, единомышленников, с которыми мы задумывали, обсуждали эту тематику. И очень важно, что нас поддержали крупнейшие потенциальные партнеры и спонсоры. Я хочу отметить специально, что золотым спонсором является компания IBM, один из лидеров по внедрению технологий. Серебряным спонсором является компания Atos, компания Oracle Utilities, компания Ericsson и компания CompuLink, которые очень активны на российском рынке. Также нас поддержали очень известные бренды, это компания ABB и компания SAP, которые являются спонсорами тематических сессий. Если вы откроете материалы, то можете большинство людей отсюда вот, из отрасли электроэнергетики, но я очень надеюсь, что вы встретите здесь людей из телекоммуникационной отрасли, операторов, которых мы также пригласили. И стратегическим партнером и участником тематики является компания Ростелеком, которая давно успешно сотрудничает с ФСК, и компания Beeline, которая, вы будете удивлены, но имеет огромное количество интересных проектов, связанных с Smart Grid Metering.
И хочу отметить, что мероприятие проводится при поддержке двух международных организаций. Вот это компания, которая представляет господин Полидана, это Кули Интернешнл, и ЭТНА, это Европейская ассоциация телекоммуникационных операторов. И партнером при поддержке является Российское энергетическое агентство. И как раз я хочу представить слово следующему докладчику. Вопрос можно, конечно, вот я жду рук, но вы стесняетесь. Не стесняйтесь, задавайте, да, будет синхронный перевод. Да, будет синхронный перевод, не переживайте. Не забывайте представиться, пожалуйста. Значит, вопрос такой. Вот в проведенном анализе учитывалось... Нет. Вот современные направления получения энергоресурсов, в частности нефти и сланцев, которые Штаты объявили, я так понимаю, что этих сланцев и в Европе очень много. Это может перевернуть весь анализ перспективный. Да, десять выключил. Можно еще раз повторить, вы вначале без микрофона говорили, переводчик не успел перевести, будьте любезны. Учитывались ли в проведенном анализе новые перспективные направления в Штатах, объявленное получение энергии из сланцев, в частности нефти? И этих сланцев очень много и в Европе, я так понимаю, поэтому этот анализ может весь быть перевернут, если это направление начнет интенсивно развиваться. Да, конечно. Одна из проблем анализа, которую мы видим сейчас в Европе, заключается в том, чтобы понять, в каком объеме существующая инфраструктура может учитывать использование новых возобновляемых источников энергии. Что же сделал Европейский Союз с этим? И это фактор, который учитывается всеми. Европейский Союз поставил определенную цель. 20% электроэнергии к 20% энергии должно поступать от возобновляемых источников. Вторая цель – это уменьшение потребления по сравнению с моделью business as usual, и это обязательное требование. Третья цель – это уменьшение углеводородных выхлопов на 20% по сравнению с 90-ми годами прошлого века. И сегодня все, кто проводит анализ в Европе, как раз исходит из того, что к 2020 году использование возобновляемых источников должно быть поднято до 20%. Для того, чтобы этого добиться, для того, чтобы на 20% нарастить генерирование энергии из возобновляемых источников, мы можем сделать две вещи. Первое, мы можем в значительной степени нарастить инфраструктуру, которая бы использовала малоточные источники. Это первый подход. Второй подход – это встраивание интеллектуальных механизмов в существующие электрические сети, чтобы они работали более эффективно. Мы можем найти самые разные ответы на все эти вопросы. То, о чем я сейчас говорю, это опубликованная же информация. Но в Западной Европе есть и такие компании, как Enel итальянский или RBF, французская DSO. Эта организация, в частности, заявляет,
что они делают очень большую ставку на умные сети. Есть и другие компании, такие как Gas Natural Cenosa, испанская, или Vattenfall немецкая, которые уже публично заявили, что из 100% инвестиций в инфраструктуру 95% будет инвестиции в обычные системы, 5% будет инвестиции в умно-интеллектуальную систему. Вот таким анализом мы занимаемся, мы сравниваем разные подходы, подходы используемые разными компаниями. Конечно, ситуация в разных странах различается, в разных организациях. Пожалуйста, микрофон дайте. Не забывайте представиться. Обсуждение как раз вопросов о Smart Grid. И насколько я понял, значит, единого мнения между теми как раз странами, о которых вы говорите, так и не было. Сейчас, я так понимаю, Европа говорит только об одном. Скажем так, разговаривая о Smart Grid, предполагается, что речь идет только об умных измерениях и об умном сообществе. То есть Smart Metering, Smart Community. Все-таки какие работы ведутся именно по смарт-гриду в Европе? Речь идет о перетоках энергии между теми странами, которые их вырабатывают, в том числе Испания, которая вырабатывает возобновляемые источники энергии, и теми, которые в основном потребляют. Есть ли какая-то концепция у Европейского энергетического агентства именно по этому поводу? Okay, yes, you... Вы абсолютно правы. Что у нас сегодня есть, это есть обязывающие рамки или цели по измерительному оборудованию. Вот. А по смарт-гриду пока жестких целей нет. Ну, что я могу здесь сказать? Я хотел привлечь внимание к трем элементам. Первый элемент, и я пытаюсь увязать с тем, что вы сказали в конце. Первый элемент – это попытаться увеличить взаимосвязь между разными членами Европейского Союза. Европейская комиссия большое внимание уделяет возможности транспортировки электричества по так называемым коридорам с востока на запад и с севера на юг. То есть, когда солнце светит в Италии, Испании, чтобы можно электричество могло достигать скандинавских стран. И, соответственно, так сказать, электроэнергия, генерируемая в северных странах, могла быть доступна в южных странах. И тут мы следим за тем, как в европейских странах создаются вот эти линии передачи. Второй элемент, я упомянул его на двух моих слайдах, касается дискуссии относительно того, как данные должны управляться, ну, те, которые приходят из интеллектуальной сети. И дискуссия носит более широкий характер. Дискуссия ведется по поводу технологий, стандартов, по поводу бизнес-моделей, которые устраивают всех, устраивали бы всех, включая ИКТ игроков, телекоммуникационных операторов. То есть должна быть такая бизнес-модель, которая была бы выгодна всем. И в первую очередь, конечно, потребителям. Но даже, несмотря на то, что дискуссия носит очень широкие рамки, тут обсуждается и то, кто будет управлять данными. Вот на что направляется внимание, потому что разные заинтересованные стороны обсуждают момент. И комиссия, мне кажется, пытается сейчас выполнить важную работу, сведение воедино, так сказать, ИКТ, с одной стороны, а с другой стороны, энергетический сектор. Потому что есть, конечно, какие-то различия, расхождения. Но ИКТ-сектор и энергетический сектор уже давно сотрудничают. Но, тем не менее, в них сформировались разные культуры, и их надо как-то объединить. А третий элемент,
касается того, что я упомянул по поводу директивы по энергоэффективности. Комиссия в Брюсселе рассылала национальным регуляторам мощное, как бы, так сказать, указание о том, что надо проводить анализ, значит, затрат и эффективности и применять его там, где это необходимо. Большое спасибо. Мигель никуда не уедет, он специально приехал, чтобы рассказать про международный опыт. Вы можете его брать, хватать в охапку, задавать вопросы. Абсолютно верно. У нас очень много ключевых вопросов. Я думаю, Мигель не откажется персонально каждому рассказать все, что он знает. И вот